Вот смотрите, я вам покажу фильм. Ну, эта работа делалась лет 20-25 назад, когда рухнул Советский Союз. Появились такие капиталисты, которые прихватили себе территорию. Вот смотрите, озеро сделали. Ну, я выйду сейчас на берег, покажу. Ну, и вот это вот пытались люди, когда потеряли работу, то есть на вот этом вот, видите, беседочка, типа мини-кафешка сделать. Ну, это не пошло у людей. Ну, на начальном этапе, когда еще люди были побогатые, туристы сюда приходили, здесь пляж. И вот такой, как бы, мини-кафешкой. Ну, я тоже делал за смешные деньги. Ну, это мои друзья. Сейчас они пошли дальше по служебной лестнице. Там Вася Акуленко очень, много помогал мне в этой жизни. И он сейчас зам мэра, советник мэра. И вот этот пляж делался благодаря вот этому Васе Акуленко. Он мой ровесник. И вот смотрите, вот это вот он думал, что сможет с этим пляжем удержаться. Ну, потом не получилось у него, он пошел, в политику дальше. Ну вот, мы сделали вот такой первые попытки сделать таких камин, барбекю. Вот такой и вепрь. Мы даже его и не красили. Вот это 20 лет этому бетону. Вот такой стол браконьера, где рыбу с сетей вытаскивает. Вот такой вот мужик, здесь и рыбу разделает. У меня была такая ассоциация, вот именно, что это браконьерский стол. Вот смотрите, он наползет сюда, явных фундаментов нету, по быстрячку ляпали, вот его разорвало. Ну, сеткой мы не применяли. Вот видите, тоже проход браконьера, так этот по замыслу будет, видите, у него руки крючки такие. Прям рыба бедная лежит. Посмотрите, пальцы, такая задумка была. Ну, и видите, сход туда, куда... Фу! Вот сюда, сход туда внутрь идет. Вот здесь сейчас рыбу разводят. Ну, это уже новое поколение. Там, недавно, года 3-4 они это взяли. И они это, рыбу разводят, там или толстолоб, или карп, я не знаю. Ну вот я хотел вам показать такой старый комплекс, он не покрашенный, вот так он стоит. То есть, видите, бетон уже превратился в какой-то камень, мохом покрылся. Ну, на краску денег не хватило у них. Ну, вот такой памятник браконьерству. То есть, у меня тогда был рыбный цех, я с ними был завязанный. То есть, я покупал рыбу, солил, вялил ее. И как ловить я не ловил, но у меня был холодильник. И вот эти самые трудные времена я прожил за счет вяленой рыбы. То есть и поэтому как вот такая у меня ассоциация была, то есть вот это с рыбалкой. Ну сам я подводный охотник и до сих пор я ныряю, то есть поэтому мне близкая тема. Вот смотрите, вот так без фундамента, без ничего, непонятно за счет чего это делается. Да, вот смотрите, у нас тоже это люди тоже, кто охраняет это дело, и собачка здесь на службе. Вот пляжик я вам отдельно покажу. И посмотрите, какая красота у нас здесь. Это у нас Днепр. То есть это у нас Каховское водохранилище. Фу. Посиди, чтобы она не гавкала. Вот глядите, вот такой причальчик. Ну я вам еще хочу очень уникальный фильм показать. Просто. Вы его никогда не увидели, но я специально приехал, я вам покажу вот эту яхту. Вот смотрите, вот эта яхта, она сделана с бетона. По моим технологиям, или как, давайте не так скажем, по этим технологиям я работаю. Наверное, это будет более правильно. Это известные технологии, это железобетонная яхта. Видите, там сетка какая-то, не знаю, сетка рабица или чего, как мы делаем заборы, которые вот они поляпанные, заляпанные. Как она, сука, плавает, эта яхта, я хрен его знает. Вот я вам сам это делаю, но вот эта яхта, там нету собаки, да? Там, да. Вот смотрите, вот такая уникальная яхта, вот это ее с бетона заляпали. И хотелось бы, конечно, внутри вам ее показать. Ну вот смотрите, вот это с бетона, как она плавает, я не понимаю. Но она плавает. Внутри железная. Она внутри железная. Вот видите, все, теперь становится на местах. Ну вот, короче, вот это бетон. Это просто бетон, как я делаю скульптуры, как я делаю работы.
нельзя там, это по лестнице надо подниматься А туда? там ничего не посмотришь. Ничего не... Вот она, каркас. А, вот, смотрите, вот видите, вот эта бетонная яхта, вот такая вот. Ну, страшно подумать, бляха, как она где-то ляпнется, и нафиг ты утонешь с ней даже. Ну, вот, говорят, заборы мои плохие. Вот этой яхте 25 лет, она вот здесь стоит, и, наверное, воды она никогда не увидит. Она никогда плавать не будет. Ну, она стоит, ну, люди кто-то сделал, кто-то мечтал. Но это Миша наследство. А? Миша наследство. Ну, понятно, ну, я знаю, кто это делал. Отец делал его. Это Женя делал. Ну, и, кстати, да. мой однофамилец Колесников. Колесник, или как его, Женя? Ой, Колесниченко, да? Да. Вот это Женя делал, Колесниченко. То есть, ну, эти технологии отработаны, ну, для меня это непонятно. Ну, а если вон тот корабль, там сверху бетон. Ага, он на том корабле сверху бетон. Ну, сверху бетон, бог с ним, бетон. Ну, вот это целая бетонная яхта, лепная, понимаете, вот. Каркас железный. А? Каркас железный. Не, ну понятно, что каркас железный, но она-то бетонная. Каркас, конечно, шпангоутый железный, я-то понимаю это дело. Вот сетки обтянули, обляпали, покрасили и вперед в Турцию нафиг, возить туристов. Все, вот это вот такие яхты были по задумке. То есть вот она вам, вот она стоит. А что там борт я нифига не увижу, да? Вот, смотрите, вот я еще покажу, потому что... Там жопа еще, там все. Ну что-то не поможешь мне поставить, я может сверху покажу народу. Отставить чуть-чуть, чтобы я немножко не вылез. Вот смотрите, руль какой у него, видите, она этим рулем должна рулить, представляете? А у нее даже и мотор должен быть там, да? Вот, чуть-чуть придержишь, я смогу я туда залезть или нет? О. Вот так, все. Подержи, я чуть-чуть, то что такой редкий фильм, он раз в жизни я его покажу народу. Зараза, ноги не поломать. Я все-таки залезу, смотрите, не удержусь, потому что это уже... Вот, смотрите, здесь заваренный металл. Вот видите, видите, какой бетон, арматура. Ну, бляха, ну это мрак полный. Это выйти в океан на ней, это не знаю, это надо себе смертный приговор подписать. Вот она бы еще обшивалась бы чем-то, хрен его. Ну так видите, здесь вообще, бляха, миллиметры, понимаете, вот арматура, бляха, и, ну вау, вот, не знаю, тут они заварили ее зачем-то, они, наверное, это легче, бетона у них не хватило, они взяли, заварили ее железякой, и сюда должны поставить, наверное, что они должны сюда поставить? Здесь должны, наверное, Ну, паруса должны быть, да? Они. А что? Это вообще, паруса навряд ли заставили, это вообще делалось как корабль. Так посмотри на как яхта, корабль. Ты что, смотри, какая она глубокая посадка у нее, чуть не убился. Вот это вот. Тихо, аккуратно. Там мне нога болит что-то вот это. Так, ну вот смотрите, я вам что хотел показал. Уникальный фильм «Яхта из бетона». Эта яхта находится в Новой Каховке, Украина. Вот такие умельцы, здесь они яхты и заборы, и скульптуры делают. Вот видите, она вся в микротрещинах, арматура, ну вот стоит. Ну на берегу она стоит красиво, как в воде, я не знаю. Это нормально. Да, а вон видите, такие это яхты, наверное, пластиковые. То есть, То на ходу яхта плавает. вон, видите, тоже кораблики есть. Если кто-то может себе позволить купить такой кораблик и ездить на рыбалку здесь. Я здесь лодку тоже свою держу. Ну, и летом, когда есть время, я хожу на подводную охоту. Вот видите, у нас вот это выход. Там у нас острова. Вот здесь я свою лодку привязываю. Вот такой вот фильм. Фу! Да. Юля, все. Все.